Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшнее служение. Отдаем это служение в Твои руки. Уже вроде бы время уже быстро как-то уходит. Непонятно. Но ничего. Самое главное, что Ты был с нами. Мы чувствуем Твое присутствие. Мы наслаждаемся и отдыхаем перед Тобой. Дай нам что-нибудь, чем мы можем уйти домой сегодня. Чтобы мы стали еще богаче. Еще сильнее в Тебе. Будь прославлен, Отец. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Откройте, пожалуйста, вашу Библию, книгу Бытие. Бытие, 3 глава, с 1 по 7 стихи. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене, подлинно ли, сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю. И сказала жена змею, плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что она приятна для глаз, и вожделенна, потому что дает знание, и взяла плодов его, и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что ноги, и сшили смоковные листья, и сделали себе опоясание. Змей выступает здесь как сатана. То есть сатана вошел в змей духом и обладал змея. И начал через нее как бы выступить. Но на самом деле это был не просто змей, а это был сатана в виде змея. Вы это знаете, да? Сатана завидовал человека. Или человеку. То, что Бог сделал нас выше ангелов, выше него. И Бог, больше того, дает нам господство над царством земли. Братья и сестры, так и сегодня. Каждому из нас Бог дает удел определенный. Каждому из нас Бог дает землю, которой нужно обладать для Господа, и чтобы потом наполнить эту землю славою Его. Мы все имеем ответственность и призвание от Господа принести Его славу какой-нибудь отрасли жизни, какой-то сфере жизни. Мы призваны принести Его славу. Я, допустим, призван быть проповедником, который приносит славу Господа, разумение Бога всем народам земли. Кто-то может быть бизнесмен, кто-то может быть инженер, кто-то может быть, массовой информации, журналистом, чтобы принести славу Божью, познание Бога в эту сферу жизни, где Он призвал нас с вами работать. Но, так как это было в Эдемском саду, так оно и есть сегодня. Кто-то есть, кому это не угодно, кому это не выгодно, кому это не нравится. То, что ты призван делать, не нравится дьяволу. То, что вы помазаны Богом, не нравится дьяволу. То, что вам дается территорию, сферу влияния, не нравится дьяволу. Поэтому дьявол постарается каким-нибудь образом уничтожить это призвание. Зависть позволяет дьяволу
нападать на людей. Дьявол завидует тебе по-любому. Хочешь ли ты это или нет? Делаешь ли ты что-нибудь или не делаешь? И когда дьявол хотел поймать человека, Еву и Адама, вы знаете, он использовал одно оружие, которое он чаще всего и сегодня использует. Вы знаете, какое оружие дьявол использовал, чтобы искусить человека? Кто-то говорил обман, кто-то говорил обольщение. Ложь, да, это ложь, это получается как инструмент, как он искусил. Но в Адаме и в Еве он сыгрался на какую-то слабость человеческую. Сомнение? Какое сомнение? Лесть, да, окей, молодец, вот это уже ближе. Он сыграл на гордыню или на эго человека, на самолюбие. Он использовал лесть, обман, это все понятно, это то, как он использовал, как он подошел. Но он взял, он что-то нашел человека, за что он зацепил. То есть, за что он зацепил человека, это именно через обман, через эго, через самолюбие человека. То есть, давайте посмотрим. Братья и сестры, мы живем в миру. Мы ходим каждый день на работу. Мы что-то еще делаем. Бог говорит, я создал вас, чтобы вы жили в любви друг к другу. Чтобы вы жили в любви ко мне. Любите Бога всем сердцем вашим, всем разумением вашим, всей крепостью вашей. И этой же любовью любите всех ближнего. Но есть одна слабость, оружие, через которое дьявол губит кого хочет. И это оружие может быть применено против любого из нас. И эта слабость, которая была в Адаме, есть в нашей плоти. Но Иисус пришел, чтобы освободить нас от него. И эта слабость называется самолюбие, эго, эгоцентричность. Посмотрите, как дьявол использовал эгоизм, чтобы погубить Адама и Ева здесь. Первый стих, он задает им вопрос, хитро задает им вопрос. Бог вам сказал, не есть от плода дерева. Она сказала во втором стихе, плоды с дерев мы можем есть. Он обманул, что вы не можете есть вообще плоды с дерев. А она говорит, мы можем есть. Устояла. Но посмотрите, как он подошел. Как будто он есть защитник их интереса. Вы понимаете, где эго? На их самолюбие. А вот Бог, какой же он Бог добрый? Или любви, если он тебя мужа не дает. Какой же он Бог любви, какой же он тебя любит, если тебя не дает зарабатывать? Дьявол всегда подходит с такими мыслями. А какому же Богу ты служишь? Если ты служишь, и твоя жизнь до сих пор не устроена. Как будто он твой защитник. Он говорит, дьявол же вам сказал, Бог вам сказал, не есть дерево. А вот я вам говорю, что можно есть. Наоборот, будет наоборот вам хорошо. То есть, он выступает как защитник их интереса. Он выступает как будто, вам сказали нельзя, а вот вы не знаете, что оказывается вам так сказали, потому что если вы съедите, вы будете как он. Защитник такой нашелся. А человек говорит, неужели меня обманули? Бог меня обманывал. Я не могу есть. Можем есть на их я. Третий стих. Женщина продолжала говорить, Ева, только плодов дерева, которые среди рая, сказал Господь, не ешьте их, и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете, вы не умрете. Я ищу ваш интерес, я ваш защитник, вы не умрете, вы можете есть,
Ты красивая, ты симпатичная, ты тоже можешь. Ты такой хороший, ты умный, ты тоже можешь быть гордый, ты тоже можешь делать, что хочешь. На своего «я» играет дьявол. На нас, на наше «я». Старается достать нас через это. А Иисус, наоборот, говорит, люби, ты люби другого. Не ищи своего прежде. Ищи того, то, что будет принести добро всем. То, что будет приятно всем. Не ищи себя, не поставь своего «я» прежде. Пускай это не будет твоя мотивация и сила действия, которые толкают тебя действовать. Пускай это не будет просто удовлетворение себя. Если ты будешь искать только то, что тебя удовлетворяет, ты попадешь так страшно в руки сатаны. 5 стих. Дьявол говорит, не умрете, но знает Бог, что в день, который вы вкусите, знает дьявол, что в день, который вы вкусите их, откроются ваши глаза. Посмотрите себе, пожалуйста, сколько раз дьявол делает ударение на их «я». 5 стих. Но знает Бог, что в день, который вы, первый раз, вы вкусите. Вы можете вкусить, вы. Один раз на их «я» он делает ударение. На их «я» делает ударение. Откроются ваши глаза ваши, вы, опять вы, ваши глаза. Дьявол за себя не говорит. Как будто я просто вам помогаю. А на самом деле то, что он хотел делать, это украсть их царство. Сделать так, чтобы они не послушались Богу, чтобы их царство, которое они имели, владычество, которое они имели над землей, могло отойти от них в руки сатаны. Дьявол только приходит, чтобы украсть. Дьявол только приходит не помогать. Не поможет тебе, дьявол тебе никогда не поможет. Дьявол приходит только, чтобы украсть что-нибудь от тебя. Даже если он делает вид, что он ради тебя это говорит. Даже если он делает вид, что он ради тебя, пользу тебе будет хорошо. Это ложь. Дьявол приходит только, чтобы украсть. Когда я был молодым человеком, не знал Бога, дьявол мне говорит, ты умеешь танцевать, давай, научись танцевать. Я научился танцевать. Он говорит, если ты будешь хорошо уметь танцевать, тебя примут в ночные клубы. Ты будешь танцевать по ночным клубам. И действительно, это была правда. Меня приняли в ночные клубы. Я начал танцевать по ночным клубам. И я думал, здорово. Но я думал, для меня хорошо. Я становлюсь известным. У меня столько друзей. Девушек много. Популярность растет. Но поймите, всегда это поймите. Все, что мир предлагает, дьявол всегда приходит с одной целью. Либо чтобы украсть. Я думаю, что мне хорошо, становлюсь популярным. Я думаю, что мне хорошо, подруг много. Я думаю, что мне хорошо, танцую, платья, деньги, слава. Но поймите, это видимое, это ловушки, или как мы говорим, ловушки, первые впечатления, это ловушки, это то, что, на то, чего люди кидаются. Но в конце концов, то, что кроется за этим, дьявол всегда приходит, чтобы украсть что-то от тебя. Украсть, убить тебе потом. Или убить, уничтожать что-нибудь в тебе. И чтобы погубить, уничтожать. Украсть, убить и уничтожать. Я этого не подозревал раньше. Начал танцевать, и вдруг он украсть мою невинность. Как человек. Невинность мою сначала украсть. Потому что надо было быть как все. Нужно солгать чуть-чуть. Нужно обманывать. И это потом становится образом жизни. Это ценности жизни, невидимые,
On ukral невинность мою за счет славы, за счет популярности, которую я это получить. Он мне предлагает девушек, дешевых девушек. Я не знал, что в это время он украл мое здоровье, мою чистоту, мою честь. Он обменивал какие-то видимые вещи. Он крал в это время, за счет этого, он крал самое главное богатство, которое у меня было. Честь, достоинство. И постепенно он начал украсть мое здоровье. До покаяния не было месяца, чтобы я не болел, чтобы я не лежал хотя бы неделю. Не было одного месяца, чтобы я не болел. Потому что я жил такая жизнь, всякие грязи, мою плоть шло, и моей крови заразило с чем только угодно. Дьявол начал меня уничтожать просто. И следующий этап после этого, это он начнет убивать твое здоровье, убивать твое состояние, убивать твои достоинства, убивать все, что можно. А потом, когда он убьет все эти вещи, а потом он тебя вообще убьет, погубит. Это то, что здесь было. Дьявол всегда приходит, на первый взгляд, как будто он защитник твоего интереса. Но как вам знать, это дьявол или не дьявол? Слушайте сюда. Дьявол всегда будет указывать на твое эго, на твое я, что я. Я тоже могу, поэтому пойду Я тоже красивая, я тоже имею длинную ногу, поэтому пойду в это макешинцы, или как называется? Макешинцы. Манекенщицы, да, пойду манекенщицей. Я тоже могу зарабатывать. Сколько они деньги зарабатывают, пойду работать в баре. Я тоже могу что-то... Пойду в мафию. Я тоже боксер. Я тоже сильный. Пойду в бригаду. А что там? Всем люди, ребят, я тоже хочу веселиться. Я тоже хочу кайф. Попробую алкоголь. Но все ребята гуляют, имеют парня, девушку. Я тоже могу иметь парня. Я тоже могу иметь девушку. И что? Завязают, начинают жить половую жизнь без свадьбы. А как чем я хуже другие? А мне уже 30 лет. А мне уже 20 лет. Я тоже буду гулять. Но дьявол указывает на твое я, чтобы ты подумал, что это я так хочу. Это ты так хочешь. Я. Он говорит, слушайте, вы можете кушать? А кто вам сказал, вы не можете кушать? Нет, вам неправду говорит. Бог знает, что если вы будете кушать, вам будет так хорошо. Вы будете иметь такое, как у него, как у Бога. В этом 5 стихе, сколько раз он подчеркнул их я. Но знает Бог, что в день, который вы вкусите, вы, это один раз, когда он подчеркивает их я, это пути погибели. Откроются ваши глаза, второй раз, ваши глаза, как будто он мой защитник, он ради нас выступает. Следующее, и вы будете, видите, опять, в одном стихе, 3 раз говорит, и вы будете, как боги, знающие добро, еще знающие, вы будете, знающие, сколько раз вы будете как боги, вы как боги. Сколько раз дьявол к нам приходит вот так? В нашем деле, в нашем бизнесе, в нашем призвании, ты будешь крутой. Ты будешь как боги. А ты будешь как самое главное. Ты будешь гордость. Дьявол-то знает, что есть принцип в духе, в духовном мире, есть закон, что гордость предшествует чего? Падению. Но он вам это не скажет. Он знает, что нам нравится, моя плоть нравится быть гордым. А наоборот, Библия говорит, не себе только служите, не своего только ищите.
но ищите добро ко всем людям. Но, слушай, искать добро ко всем людям за счет меня, а люди все скажут, что я глупый. Но я вам скажу, когда вы будете именно искать добро для всех людей, пускай кто-то и скажет, что вы глупые. Но вот именно тогда вы будете защищены от губительности. Искание только для себя добро. Когда дьявол хотел поймать человека, он поймал его на желание само утвердиться, само заявляться, само что-то доказать себе что-то. Конечно же, Бог нам дает возможность зарабатывать. Бог нам дает возможность делать карьеру. Бог нам дает возможность, быть лучшими, главой, а не хвостом. Но мы всегда должны принимать решения для себя. Что да, я хочу стать лучшим компьютеристом, программистом Украины. Да, я хочу иметь самую большую церковь в Европе. Наша церковь самая большая церковь в Европе. Да, я хочу иметь самое большое служение, самый большой бизнес. Я хочу быть миллионером, миллиардером. Но я хочу все это только чтобы использовать во славу Господа, чтобы моими ресурсами, моими усилиями, моими известностями, моими богатствами, моими славами, моей честью, чтобы все это использовать как стартной площадкой для Бога, для Царства Божьего, чтобы явить людям свет Божий, чтобы это стало средством, через которое тысячи и миллионы будут познавать, что не я такой хороший, не я сам добился таким результатом, а что есть Бог на небе, который поднимает униженных, и который ставит впереди те, которые себя унижают, и те, которые ставят слуг и делают их господином. Я знаю, что есть Бог на небе. И ради Царства Божьего я хочу стать лучшим, чтобы Царство Божье через меня распространилось, чтобы принести славу Божью в эту сферу жизни и мира, куда Господь меня призывает. Я живу не ради себя, я уже не живу ради своего я. Я раньше так жил, но теперь я уже умер. Теперь я хочу жить, чтобы показать Бога прекрасного, чудного, доброго всем людям, и чтобы через него, чтобы все люди преклонились перед ним, что через него, чтобы все познали Христа и спасение, и что через него, чтобы все стали счастливыми, и чтобы его принципы, праведность, мир, святость, добра, радость, чтобы его всей жизни, которые Бога, чтобы оно могло прийти и в мой бизнес, и в этой сфере жизни, и в этом городе, и в этой стране, и всем людям, чтобы все могли пробовать и познать эту радость Божью, которую я познал. Мы не работаем и не трудимся, уже не живем для себя, мы только живем для него. Если это принципиально невеестно у вас, вы сможете попасть на эту удочку сатаны. Если вы не примете это решение один раз и навсегда, что все, перестаю жить сугубо для себя, все, завязаюсь. Если вы это решение не приняли еще, вы будете постоянно в опасности попадаться у сатаны. Потому что сначала все будет хорошо, сначала все будет красиво, сначала все вас будут славить, но если вы не будете славить Творца, эта слава все человеческое превратится в позор скоро. Кто-нибудь понимает меня или нет? В первом стихе дьявол сказал им: не ешьте ни от такого дерева. Короче, дьявол с 1 по 4 стих, дьявол говорит им: ешьте, удовлетворите себя, давай, удовлетворяйся, давай, не смущайся, давай, иди, ешь ты, сделай все, гуляй. Какая разница, гуляй. Какая разница, веселайся.
Какая разница? Разве это проблема? Все так делают. Сгуляй, сделай, что хочешь. Но дьявол никогда тебя не покажет. Как закончились те, которые вот так гуляли раньше. Я только сейчас получил, вчера буквально приехал с аэропорта, и мне дали это письмо. Один мой друг, которого я не видел 15 лет, 87 года. Мы приехали сюда вместе. Он был старше меня. Мне было всего лишь 19, когда я сюда приехал. А ему уже было, может быть, 30 лет. И мы приехали вместе, мы поступили в университет вместе. И он сейчас мне нашел, я нашел по интернету, и пишет мне сейчас письмо. И я ищу фрагмент этого письма вам просто прочитать, чтобы вы видели. Потому что тогда, когда я был верующим, 19 лет, он тоже верующий, как все, тоже верующий. Но он один из ребят, который говорил, как это так, жить в Европе и не попробовать европейские девушки. Как это так? Я не такой дурак. Это ты такой Сандей, ты дурак. Бог тебя простит. Хотя бы один раз. Водка, он говорит, знаменитая на весь мир. И тут я на родине водки не попробовать. Хотя бы чуть-чуть рюмки. Но я жил, я говорю, вы, ребята, живите свою жизнь. Они ездили за рубежом, на запад, покупали, джинсы тогда. Были 15 лет тому назад, джинсы почему-то все любят. Джинсы продавали все. Зарабатывали деньги. Окей. А я жил в общежитии, они мне говорили, на почве религии поехал человек. Сейчас нашел меня по интернету и пишет, что да. А потом уехал вообще. Он оставил университет и говорит, что мне надо себе зарабатывать в Америке деньги. Зачем мне здесь мучиться в университете? Деньги надо зарабатывать. А он был женат вообще, дома. Мне нужно ехать. Он поехал, сейчас он пишет. Жизнь, он говорит, я уже много раз умирал, говорил, после того, как мы уже с тобой расстались. Он говорит, тебя Бог так понял, и среди них 17 тысяч студентов, тебя Бог понял выше всех. Потому что жил по слову. Невыгодно служить дьяволу. Давай. Я вам точно говорю, невыгодно служить дьяволу. Невыгодно. Здесь много, я только фрагменты некоторые. С тех пор, как мы расстались больше 15 лет тому назад, я помню, всегда думаю о тебе, несмотря на то, что нас было много, но о тебе никак не могу выбросить из головы. Постоянно думаю о тебе. Они тогда же смеялись надо мной. Но вот он не мог забыть. Дух Святой не давал. Я говорю, I remember, я помню почти все о тебе. Я помню, я помню твой чуткий ум в университете, как ты учился лучше всех нас. Я помню, какой ты был дружелюбный ко всем людям. Как ты улыбался ко всем, как ты дружил со всеми. Я помню, что ты лучше всех нас говорил по-русски. И так далее, говорит. Он говорит, я даже помню, как мы приходили в твою комнату, и ты постоянно готовил нам что-то кушать. Я помню даже, как некоторые из твоих блюда, вкус некоторые из твоих блюд. Но самое поразительное для меня до сих пор в том, что ты единственный среди всех студентов, у кого не было девушек. И плюс тому же, я никогда не видел, чтобы ты пил от рюмку алкоголь. И говорит, я могу любому человеку клянуться об этом. Если надо, я поклянусь кому угодно, говорит.
что ты никогда не гулял, никогда не пил. И теперь Бог так тебя поднял высоко. Я так счастлив, что ты не стал президентом какой-то страны. Ты не стал губернатором, но ты стал высшим и большим. Он говорит, я хочу приехать, чтобы рассказать об этом, как выгодно служить Богу. Выгодно служить Богу. Дьявол обманывает постоянно. Всегда играет на нашу слабую сторону. Конечно, мне тоже хотелось гулять, но я дисциплинировал себя. Конечно, мне было плохо, когда говорили, что он, наверное, больной, он больной. Но всегда лучше слушаться Богу. Всегда лучше. Бог говорит, живи такую жизнь, чтобы свою жизнь посвятить тому, чтобы других сделать счастливыми. Мы думаем, что это глупо, они потом не благодарят. А это глупо, как это я буду им поддерживать, делать все для них, а потом они меня бросят. Да, звучит глупо, но сделай это. Если ты хочешь жить, сделай это. Он знает источник жизни. Он знает тайны жизни. И он знает, что эгоизм не дает жизнь, оно уничтожает жизнь. Поэтому, когда мы каемся в своих грехах, мы говорим, Господь, приди в мое сердце. Мы отвергаем своего «я» в этот момент. И мы принимаем Его, чтобы Он стал нашим Господом и Спасителем. И этим самым мы говорим, Господь, я хочу начинать жить жизнь любви, как Ты жил. Я хочу начинать жертвовать и отдавать себе людям, как Ты отдал свою жизнь людям. И это выгодно так. То, что вы должны знать, эгоизм всегда ищет своего. И всегда подчеркивает свое «я». А вот любовь и жизнь Бога, конечно, живет, тоже ищет для себя, чтобы ему было хорошо. Но это не самое главное, что он ищет, его цель. Его цель, я хочу, чтобы мне стало хорошо, чтобы потом я могу сделать другим хорошо. Вот как он говорит. Я хочу быть богатым, чтобы я мог потом обогащать мир. Я хочу быть счастливым, чтобы я мог сделать другими счастливыми. Вы понимаете, о чем речь? Вот это любовь. Следующее. Эгоизм не думает о последствиях. А завтра. Он только думает о сегодня. Вот эти ребята все. Мне сейчас хочется, поэтому буду гулять. Мне сейчас хочется, буду удовлетворить я сейчас своего я. Но если подумать чуть-чуть о завтра, ты поймешь, что всегда лучше где-то придерживаться, где-то, как сказать, удерживаться от некоторых вещей, ради того, чтобы ты мог обеспечить себе лучшую жизнь завтра. У меня сейчас прекрасная семья. У меня прекрасная жена, о котором я не мечтал вообще. Но в то время я мог бы гулять и попался на такую, что будь здоров всю жизнь, надо потом вылазывать оттуда. Но любовь живет в перспективе вечности. Допустим, многие люди думают о завтра, но они думают о ближайшем завтра. Ну, о 10 лет, 50 лет. Значит так. Обычно нам можно думать о сегодняшнем день или о завтра, но ближайшее завтра. Но как мне будет жить через завтра, какую квартиру мне жить, или какой у меня дом будет, или какие школы пойдут, или университет пойдут мои дети. Это все земное, завтра, послезавтра. То есть, ближайшее завтра. Но часто эгоизм никогда не думает о далеком завтра.
То, что мы сейчас делаем, обычно эго всегда думает только о сегодня. Или о ближайшем завтра. Только то, что он увидит. То, что ему будет выгодно сейчас. Или завтра, ближайшее. А вот любовь живет только призму вечности. Как Бог это увидит. Как потом это окажется влияние на меня, мои дети, моих внуков. Как это окажет влияние потом на его внуков, его детей. Как Бог это видит. Как что будет через 100 лет, через 50 лет, через 20 лет. В вечности, рай. Это пригодит мне, это поступка поощрит и откроет мне дорогу в рай или наоборот в ад. Вечность. Любовь всегда думает с призму вечности. Я вам скажу, если вы будете жить такую жизнь, чтобы думать призму вечности, вам захочется всем делать добро сразу. Вам захочется сразу начинать накоплять богатство на небе, потому что вы знаете, точно Бог воздаст. И вы знаете, точно користь невыгодна, користь невыгодна. Користь выгодна только на ближайшее сегодня или ближайшее завтра. А вот на вечность все равно любовь выиграет по-любому. Потому что написано, из всего только 3 прибывает. Вера, надежда, любовь. А из всего этого только любовь лучше, выше всех. Ни деньги не прибывает, ни эго не прибывает, ни слава человеческая не прибывает. Поэтому, алло, церковь. Если Бог вам дает шанс вложить себя и свою жизнь другим людям, сделайте это. Распространить добро, кинитесь на это. Вот почему, если вам повезло иметь группу людей, кому вы можете рассказать о вечной истине, о Боге, о спасении, о том, чтобы люди состоялись, сделайте это. Поэтому, когда мы здесь, Бог дает нам возможность иметь группы 12, каждому человеку. Вы знаете, я вам скажу одну тайну. Во всех церквях мира, 90%, по крайней мере, в основном могут служить, получают право служить только избранные какие-то. Лидеры, пасторы, а остальные только прихожане, сидите и все. И ходите домой, ну, и уходите домой как бы. Но тут Бог так нам помог, чтобы говорить каждый, кто хочет, вы можете стать лидером. Просто начни помогать кому-то. Начни вкладывать себе кому-то. Неважно, кем ты был, наркоманом, алкоголиком, миллионером. Неважно, начни сеять себе жизнь. Всем дается возможность. Это ничего ценнее нет, чтобы ты мог давать жизнь другим. Взять других за руки и вести их до вечности. И будь уверен, и знать в своем сердце, что я даю, я кому-то делаю добро. Я, благодаря моей жизни, кому кто-то улыбается, кто-то радуется, кто-то исцеляется. И чтобы они еще говорили, благодаря тебе, они кое-что имеют. Это вообще потрясающе. Это даже здесь на земле уже потрясающе, несмотря на небо. Призму вечности это вообще выигрышный номер. 4 стих. И сказал змей жене, нет, не умрете. Не умрете, говорит жена. Дьявол. Ешьте, не умрете. Напишите это себе. Эгоизм. Дьявол всегда говорит, нет, не будет последствий. Делай, что хочешь, последствия не будет. Нет, не умрете. Последствия не будет. Ты можешь. Никто же тебя не видит. Никто же это не знает. Никто не видит. Но никто не знает. Ты свободен. Ты сам. Это твое решение. Последствия не будет. Последствия не будет. Нет, будет тяжелые последствия, может быть. Эгоизм всегда обманывает. Ты думаешь, что я прав. Я прав, что я живу только ради себя. Я прав, что я ищу своего. Я прав, что я отталкивал все другие с дорог. Я прав, что я одалживал деньги и не возвращаюсь.
потому что мне нужно. Я прав, потому что мне плохо, мне нужно. Я прав, потому что я не доделываю работу на работе. Начальник полагает на меня, а я бегу в церковь, делаю пол работы. Я прав, мне нужно. Эгоизм всегда смотрит с точки зрения своего точки зрения. Никогда не задумывается, а как его партнер думает об этом. А как его начальник думает об этом. Или его подчиненные думают об этом. А как это повлияет на того. Как это повлияет на то. Эгоцентричность всегда думает. И все его решения принимает. Точки зрения себя. Или исходя от себя. А всякий разумный человек и богобоязный человек должен принять любое решение с точки зрения трех вещей. С точки зрения соседа, или партнера, или начальника, или подчиненного. С точки зрения партнера. Это во-первых. Во-вторых, с точки зрения того, чтобы Бог, как Бог смотрит на это. И третий, с точки зрения, как для него это тоже хорошо, выгодно. Три мнения, три камни человек имеет, через которые он принимает решение. Братья и сестры, выгодно жить не просто так, как мне удобно, так, как мне хорошо, а вот намного более выгодно спрашивать, а им еще хуже, как им плохо, и начинать вкладывать себя в их жизнь. Когда ты начнешь это делать, вы будете в шоке от того, как вам станет хорошо, от того, что вы даете жизнь другим. Любовь и жизнь Бога, к которому мы призваны, это жизнь, которая обогащает всех. Конечно, себе тоже. Мы не говорим, вот, мне ничего не нужно, я буду бомжить, а остальных буду обогащать. Нет. Мы хорошо. Мы любим себя, мы делаем себя хорошо. Но мы не только эгоцентричны. Мы тоже думаем о других людях. Мы думаем о тех, которые окружают нас. Мы думаем о тех, которые, с кем мы живем. Мы думаем о тех, которые живут в нашей стране. Мы думаем о тех, которые мы обязаны. О тех, которые обязаны нам. Мы думаем о тех, кому мы можем помочь. Мы думаем о тех, которые что-то нам делали. Мы думаем, и мы молимся за других людей. Я лично думаю, что если верующий молится меньше часа в день, он никакой не верующий. Он всего лишь сплошной эгоцентричный человек. За себя и все. Спасибо, что я проснулся, спасибо, что я спал и все. Если вы молитесь за своих родственников всех, даже за своих детей все, это уже 30 минут, чтобы промолить своего ребенка, не тем более, не только за своих ближайших, а за всех вокруг. За церковь, за домашнюю группу, за членов домашней группы, за членов церкви в целом, за наши другие церкви, за пастора, за наши пасторы, за другие пасторы. Если вы молитесь вот таким образом за все нужды, за страну, за мира, то есть это уже час минимум. Но эгоцентричность не позволит нам так молиться. Вы знаете, что эгоцентричность делает? Вот тебе некогда, ты опаздываешь, посмотри. Автобуса нет. Автобуса нет. И Ева съела плод. И Адам тоже. Что им обещал дьявол? Кто мне скажет? Величие. Что они станут как Бог. И откроются им глаза. Но что они получили? Смерть. Слепоту, наоборот, стали слепыми. Стали мертвыми вообще. И стали мразью. Вместо того, чтобы стали великими. Вот к чему приводит эгоцентричность. Давайте примем решение. Начинать жить для других. В этом ключе радости. В этом настоящая жизнь. Ваш бизнес должен быть настроен так, чтобы принести жизнь всем окружающим. Ваша работа должна быть так выполнена, что все, кто сталкивается с вами, с этой работой, наполняется такой радостью, такой тепло, так хорошо им будет.
Все, что вы делаете, должно быть, чтобы давать жизнь. Вот почему у каждого из нас должна быть своя группа домашняя, куда я вкладываю. Те, кого я поднимаю. Те, которые получают через меня жизнь. Я ищу, кого благословлять. Я ищу, кого обогащать. Я ищу, кому мне сделать осчастливить. Я окружаю себя людьми, которые состоялись благодаря мне. Я молюсь за себя, я молюсь за свою семью, но я молюсь еще больше за церковь, за людей. Это жизнь Христа. И она выгодная жизнь. Выгодная жизнь. Эгоцентричность ведет только к самоуничтожению. Гордость предшествует падению. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. О, Дух Святой, оживи это слово в жизни и в сердце каждого своего народа. Давайте преклоним голову. Каждый из нас будет спросить у Бога, чтобы Господь сделал нас и Его такой, как Иисус. Это наша цель, быть такой, как Иисус. Мы молимся, каждый из нас молится. Давайте закроем наши глаза, будем просить у Него, чтобы Он сделал нас такой, как Иисус. Во всем. Мы не хотим жить эгоцентричную жизнь больше. Мы хотим начинать жизнь, которая обогащает все вокруг нас. Некоторые из вас должны молиться за свою семью. Потому что нет ничего, что губит семьи больше, чем этого. Вот она меня не понимает. Он меня не понимает. Потому что ты хочешь, чтобы она только тебя понимала. Или чтобы он только тебя понимал. А ты никогда не хочешь его понять. Это эгоцентричность. Вот мама такая, мама меня не понимает. Мама... А ты пытался понять маму или нет? Вот дочь меня не понимает, дочь у меня такой, дочь у меня такая. А ты пытался идти навстречу ему или нет? Давайте попросим у Бога, Господь, освободи меня от этой эгоцентричности, своего я. Я каюсь. Особенно женщины. Женщины многие хотят, чтобы мужья только муж обязан делать то, муж обязан делать то. А ты тоже постарайся ему навстречу идти. А я женщина же, я же женщина. Он должен. Наоборот, тебя выгнать без эгоцентричности. Не то, что он мужчина, женщина. Некоторым из нас надо начинать принять решение. Господь, я начну просить у мамы, что ей надо прежде. Я начну просить у мужа, что ему надо прежде. Я начну просить у жены, что ей надо прежде. Ты попробуй так жить. Начни просить у твоих членов твоей семьи прежде, что им надо прежде всего, а не что тебе надо прежде всего. И на работе тоже. Спроси у начальника, как можно угодить, что ему надо, что ей надо. И если мы начальники с вами, не надо просить, что мне надо, как начальник. Давайте мы начнем просить, что нужно работнику. Что им надо сначала. Я буду делать все, чтобы им было хорошо сначала. Если мы, как начальники, сделаем, чтобы всем было хорошо, которые подчинены нам, они отдадут потом душу за нас. Давайте примем решение окружить себя людьми, которыми мы хотим сделать счастливыми. Домашние группы. Я хочу, чтобы все были счастливы там. Я хочу, чтобы все состоялись в моей домашней группе. Я хочу набрать себе группу, чтобы помочь им стать счастливыми, помочь им состояться. В моей семье хочу помочь всем вокруг меня состояться, быть счастливыми.
Давайте попросим Бога, чтобы Он дал нам эту силу, эту благодать, эту возможность. Не искать, кто меня сделает счастливым, кто меня обо мне подумает, а я, чтобы мы искали, чтобы подумали о других, чтобы мы думали и помогли, и думали, как нам помочь своим работникам стать счастливыми, своей группе стать счастливыми и так далее. О, Господи, Господи, Господи. Каждый раз, когда мы приходим в Твой дом, мы сокрушаемся. Мы умоляемся больше и больше и говорим: Господи. О, Господи, Господи. Мы еще не такие, которые мы должны быть. Мы каемся, Господь, в несостоятельности. Мы каемся, Господь, в том, что мы искали своего. Мы не угодили Тебе, а мы не искали того, что Христовое, а мы искали того, что только нас угождает. Прости нас, прости нас. Мы отвергаем эго, мы отвергаем эгоцентричности. В своей семье мы отвергаем эгоцентричности. На своей работе мы отвергаем эгоцентричности. Свои дела, свои служения мы отвергаем искание своего полностью. В отношении к родителям, к детям отвергаем эгоцентричности. Будем искать то, что наоборот выгодно и хорошо и полезно другим сначала, прежде чем себе. И Ты поможешь нам стать лучшими верующими и быть Твоим образом и отражением во всех местах, куда бы мы не пошли, где бы мы не были. Будь прославлен Господь во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: